вами рядом. Может быть, вы не хотите вдруг такое натворите. Просто будет очень жаль, не забывайте про мораль. Мы для всех глаза и уши, мы для всех глаза и уши, чтобы лучше всех жилось. Как все А вот что хотим всем. Да я такие терпения сбираю. Вам высказать все, что сказать имею. Общественности тоже представляю. А знаете, что будет заседание? То мнение, что мы здесь выражаем. Так вы не обижайтесь за признание. Общественность мы все же представляем. Выбивали на вокзале, лица дорожа видали. Волю дай, как все сбежали, не вернулись бы назад. Если даже ученицы не хотят совсем учиться, Мысли черные рассвету, мысли черные рассвету, всех домой летят. Выйдите, выйдите, а помогите, пусти мораль. поздно, вы меня простите. не хотите, как хотите, но Что потом вам будет жаль? Так что это за книга? Кто автор? Что в ней написано? Какие мысли? Мы молчите? Весь город уже давно следит за вами. И весь город задает тебе один и тот же вопрос. Чем вы занимаетесь? Почему вы все время торчите дома-то днем и ночью? Всегда в одиночестве. Да. Ну ничего, наконец, сегодня все должно проясниться. Хорошо, пусть прояснится, но утром, уже ночью. Да, другими словами, вы показываете нам на дверь? Боже упаси, мадемуазель Пупу, разве вам не хочется спать? Нам никогда не хочется спать. И все-таки уже поздно. Для нас никогда не поздно. Запомните это. Поздно, вы меня простите. Что потом вам будет жаль? Что ж, как вам будет угодно. Только бы вы потом не пожалели. Да. Пошли.